химерный окрас на фиалках. Это вот когда вот такие от центра четкие лучи идут. Они могут быть разного цвета. Здесь они белые. Химера размножается только пасынками, чтобы растение могло повторить окрас сортовой, либо цветоносами. Для этого цветочки были оборваны, потому что уже давно растение цветет, чтобы не вытягивать все силы. И я укоренила цветоносы. Нужно, чтобы обязательно были вот эти прилистники на цветоносе оставались для поддержки питания растения. Сейчас накрою пленочкой. И в пазухах вот здесь должны нарастить пасынки. Будем ждать.